Ну что, я еду за видюхой, вот он, я сижу в маске, в шапочке. С наступающим Новым годом всех, ребята. Сейчас подзадуюсь и прямо дую. Прямиком в магазин Stealth Smart за видеокартой. Вот он, я на заправочке сейчас. Сейчас газа подзадую и погнал. Все, давайте, ребята, до связи. Вот он, ребята, мой любимый магазин. Рекомендую. Stealth Smart. Самый крутой магазин по Макеевке. В нем я буду покупать себе видеокарту 3070 MC Gaming. Сейчас пойду как-то буду вылазить и попробую как-то заходить. Что пошел, я забрал, ребята. Вот такую вот видюху себе MC Gaming X3070. Представляете? И сколько я отвалил, угадайте. Плюс еще взял корпус и кулера с подсветкой. Отвалил я за все 75 565 рублей. На данный момент на часах сейчас уже 5 часов вечера. Декабрь 2001 года. Вот такой у меня салончик в машине, подсветочка. И вот она лежит. Вот она лежит. 1070 GeForce Trio. Уже не дождусь. Корпус лежит в багажнике, ребята. Уже не дождусь, когда я ее поставлю, когда это все соберу. Когда уже?